Дорогие друзья, вот собрал я камин. Вот так он у нас выглядит. Вот затопили, проверяем. Проверяем его на холодный, на мокрый. Все работает отлично, никаких выбросов и нет. Все работает ровненько. Вот так, сами убедитесь, что все проверяется, смотрится, как работает. Чтобы никаких не было потом проблем, вопросов. Все выполняется качественно, профессионально. Все чисто, аккуратно. Использовал кирпич ручной формовки. Внутри жаростойкий.